Человеческое взаимодействие похоже на сложную головоломку, но есть одна особенная часть, которая действительно завораживает – способность влиять на других, ничего не говоря. Речь идет не о разговорах, а о мыслях, энергии и том, что происходит у нас в голове. Если изучать эту интересную идею дальше, то становится понятно, что эта способность может сильно вырасти. Ты можешь думать о ней, как о мышце, которая становится сильнее с практикой. Чем больше мы работаем над ней, тем лучше у нас получается влиять на людей. Это путешествие по изучению себя показывает нам, что наша способность влиять на других может значительно измениться. Это как использовать увеличительное стекло, чтобы сфокусировать солнечный свет. Когда мы действительно фокусируемся на том, как мы воспринимаем других, происходят большие изменения. Люди, которых, как нам казалось, мы знали, могут показаться совершенно другими, когда мы снова их встречаем. Это влияет не только на нашу личную жизнь, но и меняет то, как мы работаем, как ладят наши команды и как мы взаимодействуем с другими людьми каждый день. Ключ ко всему этому – понимание того, что в глубине души мысли каждого человека связаны, даже если так не кажется. Когда мы осознаем это, то начинаем видеть, как можно влиять на других, не разговаривая. Мы начинаем формировать собственные убеждения и представления о людях и верить, что они такие, какими мы их считаем в своей голове. Мы настраиваем свои мысли на то, чего хотим добиться, и люди, которых мы встречаем, начинают зеркально отражать эти мысли. Это чрезвычайно полезно в мире бизнеса, будь то общение с коллегами, клиентами или деловыми партнерами. Наша способность влиять без слов становится мощным инструментом. Представь, что можно применить это понимание к каждому аспекту нашей жизни. Представь себе мир, где мы можем строить более прочные связи и лучше понимать друг друга. Не через слова, а через общее понимание и взаимное уважение. Это привело бы к более гармоничным отношениям как в нашей профессиональной, так и в личной жизни. В таком мире конфликты можно было бы разрешать легче, понимая силу наших мыслей и намерений. Мы могли бы преодолевать разногласия и недопонимания с большей эмпатией и проницательностью. Это не только улучшило бы наши личные взаимодействия, но и создало бы более коллаборативную и продуктивную среду в нашей профессиональной жизни. Кроме того, овладение этим навыком может привести к большему самосознанию и личностному росту. Когда мы лучше осознаем влияние нашего невербального общения, мы начинаем лучше понимать себя. Мы лучше осознаем свои собственные мысли и чувства и то, как они влияют на наше взаимодействие с другими людьми. Силу молчания в общении часто упускают из виду, но оно может стать мощным инструментом влияния на окружающих без слов. Когда молчание используется вдумчиво, оно может обогатить разговор, создать акцент и стимулировать более глубокие мысли. Когда кто-то делает паузу во время речи, это заставляет слушателя уделять больше внимания тому, что говорится. Подумай об ораторе, который делает паузу сразу после важного заявления. Эта пауза позволяет смыслу впитаться и дает слушателю время подумать над ним. Это как подчеркивание предложения в книге, которое заставляет тебя заметить и запомнить его. Иногда молчание в разговоре дает тебе возможность дать собеседнику высказаться. Это особенно полезно в таких ситуациях, как совещания или консультации, когда ты хочешь, чтобы другие поделились своими мыслями. Сохраняя молчание, ты создаешь для них пространство и показываешь, что ты слушаешь и заинтересован в том, что они хотят сказать. В рассказах или публичных выступлениях молчание может создавать напряжение или предвкушение. Представь себе рассказчика, который делает паузу прямо перед тем, как раскрыть важную часть истории. Такие моменты молчания заставляют аудиторию с любопытством ждать, что будет дальше. Минута молчания перед ответом на вопрос или комментарий показывает, что ты серьезно обдумываешь вопрос. Благодаря этому твой финальный ответ может показаться более продуманным и уважительным. Это показывает, что ты не реагируешь импульсивно, а находишь время, чтобы все обдумать. В жарких разговорах минута молчания может помочь успокоить ситуацию. Она дает каждому возможность собраться и упорядочить свои мысли. Это может быть гораздо эффективнее, чем пытаться переговорить друг друга или оставить за собой последнее слово. Люди, которым комфортно в тишине, часто выглядят более уверенными в себе и контролирующими ситуацию.
Это показывает, что на них не давит необходимость заполнять каждый момент словами. Это может быть очень влиятельным в таких ситуациях, как переговоры или собеседование. Представь, что ты работаешь с человеком, который сначала не особо заинтересован в проекте, но потом происходит нечто удивительное. Его отношение меняется в лучшую сторону. Они действительно вносят свой вклад, и все начинают становиться на свои места. Как будто они поняли, о чем ты думаешь, без того, чтобы ты что-то говорил. Это изменение не просто убедить их, оно происходит естественно. Подобные вещи происходят не только на работе. Они также могут произойти с твоей семьей, друзьями или практически с кем угодно. Уильям Уокер Аткинсон, выдающийся мыслитель, написал ряд книг под разными именами, такими как Тион Кью, Дюмон и Йоги Рамачарака. Также есть одно загадочное имя, которое он использовал – Магнус Инкогнито. Одна из его великих работ – «Небожитель», которую люди ошибочно считают произведением 3 других авторов. Однако на самом деле она тесно связана с идеями Аткинсона. Он также написал «Тайную доктрину росакрусианцев», которая имеет много сходств с «Небесной». Обе книги посвящены идее влияния на людей без слов. Умение овладеть этим начинается с убеждения себя в том, как все работает, когда ты имеешь дело с другими людьми. Речь идет о вере в то, как ты видишь людей, определяет то, как они будут вести себя по отношению к тебе. Вместо того, чтобы изо всех сил пытаться заставить людей делать то, что ты хочешь, ты запускаешь увлекательный процесс в своем сознании. Ты искренне веришь, что они такие, какими ты их видишь в своем сознании, и эта вера меняет все в том, как ты с ними взаимодействуешь. Во всем этом процессе твои мысли, убеждения и люди, которых ты встречаешь, работают вместе. Когда ты искренне веришь в определенные вещи о людях, они начинают вести себя так, чтобы соответствовать твоим убеждениям. Это не просто надежда или желание. Это реальные изменения в том, как ты видишь мир и людей вокруг себя. Люди в твоей жизни, на работе, дома, везде, подобны зеркалам, которые отражают то, во что ты веришь относительно них. Вся эта идея о том, как изменить свое взаимодействие с людьми, основана на глубокой связи между тем, что ты думаешь внутренне, и тем, что происходит внешне. Эта сила невербального влияния выходит за рамки непосредственных взаимодействий и является инструментом для построения долгосрочных отношений и сетей. Проецируя позитивные и утверждающие мысли о других, мы не только влияем на их поведение в настоящем, но и прокладываем путь для будущих взаимодействий. Такой подход создает атмосферу взаимного уважения и понимания и способствует развитию чувства доверия и сотрудничества, что может быть полезно как в личном, так и в профессиональном контексте. Например, представь, что лидер компании пытается работать с членом команды, который просто не согласен с ним. Вместо того, чтобы пытаться давить на него или убеждать, лидер использует другую стратегию – самоубеждение. Он начинает представлять себе этого члена команды в лучшем свете и визуализировать ровные, успешные рабочие отношения. Он фокусируется на этой цели и обращает внимание на небольшие изменения в поведении члена команды, которые соответствуют тому, на что он надеется. С таким мышлением не нужны ни аргументы, ни жесткие убеждения. Сдвиг в мышлении лидера приводит к тому, что член команды естественным образом согласуется с видением лидера. Этот подход не ограничивается профессиональными вопросами. Он работает и в нашей личной жизни. То, как мы думаем о своей семье, друзьях и даже о людях, с которыми мы только что познакомились, может очень сильно изменить наше взаимодействие с ними. Когда мы верим в определенные вещи о людях, даже если это только в нашей голове, это закладывает основу для более легких и позитивных отношений. Люди начинают вести себя более похоже на то, какими мы их видим, и все кажется лучше и естественнее. Это происходит по ходу нашей повседневной жизни и влияет на наши мысли и взаимодействия, даже не осознавая этого. Теперь давай подробнее рассмотрим выводы Аткинсона. Он много учил тому, как мы можем влиять на других без разговоров, просто с помощью своих мыслей. Он говорил, что когда мы думаем или чувствуем, то словно посылаем невидимые мыслительные волны. Эти волны на самом деле могут влиять на мысли и чувства других людей, когда они находятся рядом. Аткинсон объяснил,
что эти волны могут заставить других людей испытывать похожие мысли или чувства. Это как зайти в комнату и просто почувствовать, что там происходит, без того, чтобы кто-то что-то сказал. Такова сила мыслеволн. Идеи Аткинсона показывают нам, что наши мысли не просто застряли в нашей голове, а могут распространяться и изменять мысли и чувства окружающих нас людей. Это не просто теория, а то, что мы можем использовать каждый день, будь то на работе, в кругу друзей и семьи или просто на людях. Зная об этих мыслеволнах и о том, как они работают, мы можем улучшить свою способность взаимодействовать с людьми и сделать наши взаимодействия более гладкими. Способность влиять на других без слов может действительно изменить нашу повседневную жизнь. Допустим, ты работаешь с кем-то, и дела идут не очень хорошо. Вместо того, чтобы пытаться спорить или давить, ты начинаешь визуализировать этого человека как идеального члена команды. Ты действительно сосредотачиваешься на этом образе и веришь, что ваше совместное времяпрепровождение будет хорошим. Затем ты замечаешь в его поведении мелочи, которые соответствуют тому, что ты себе представлял. Таким образом, тебе не придется давить на нее. Ее отношения и поведение начнут меняться естественным образом. Все, что ты делаешь, это позволяешь своим мыслям о них формировать их реакцию, и все это происходит в твоем сознании. Это относится не только к работе, это работает и с твоей семьей и друзьями. Подумай о друге, с которым у тебя были трудности. Вместо того, чтобы фокусироваться на прошлых проблемах, начни видеть в них замечательного, понимающего и доброго человека. Проводя с ними время, обращай внимание на небольшие изменения в их поведении, которые соответствуют твоей новой точке зрения. Со временем ты увидишь, как ваша дружба улучшится, в ней станет больше понимания и близости. Самое замечательное в этом подходе то, как хорошо он работает и как избавляет от сомнений. Если ты будешь продолжать делать это в разных сферах своей жизни, то хорошие перемены будут происходить быстрее и плавнее. Больше никаких ссор, обид или попыток форсировать события. Ты начинаешь вырабатывать новый способ взаимоотношений с людьми, при котором твои мысли и желания управляют тем, как ты взаимодействуешь, и все это без слов. Это не просто теория, это мощный способ улучшить отношения как в профессиональной, так и в личной жизни. Подводя итог всему сказанному, способность влиять на других без слов – удивительный навык. Речь идет о вере в собственные мысли, понимании силы мыслительных волн и осознании того, что то, о чем ты думаешь, может формировать твою реальность. Продолжая изучать и применять эти идеи, мы становимся лучше в обращении с различными социальными ситуациями с легкостью, тонкостью и большим влиянием. Влияние такой практики выходит за рамки улучшения существующих отношений. Она открывает двери для новых связей и возможностей. Культивируя позитивное отношение к окружающим, мы не только преобразуем существующие отношения, но и привлекаем в свою жизнь единомышленников. Такой подход создает положительное влияние, когда энергия наших мыслей и намерений притягивает к нам людей, которые соответствуют нашему образу мышления. Таким образом, мы не только расширяем существующие отношения, но и нашу социальную и профессиональную сеть так, чтобы она соответствовала нашим внутренним убеждениям и целям. Такое целостное применение невербального влияния не только обогащает наши личные взаимодействия, но и прокладывает путь к более насыщенному и гармоничному жизненному путешествию. Я приглашаю тебя поразмышлять над этими идеями и поделиться своими соображениями в комментариях ниже. Если ты чувствуешь, что это видео имеет для тебя ценность, я буду рад, если ты поделишься этой ценностью, сделав пожертвование через кнопку Super Thanks под видео. Столько, сколько кажется тебе правильным и справедливым. Каждый жест благодарности – это ценный подарок для меня, и именно твои пожертвования делают все это возможным. Теперь, когда мы глубоко погрузились в идею невербального влияния и силы наших мыслей, возникает вопрос – как мы можем активно и осознанно интегрировать этот подход в свою повседневную жизнь, чтобы создать устойчивые изменения. Ключ кроется в постоянном внимании к своим мыслям и сознательном сосредоточении этих мыслей на том, что мы на самом деле хотим испытать. Начнем с простого примера. Представь, что у тебя сложные отношения с коллегой, который постоянно заставляет тебя чувствовать, что тебя не слышат или не уважают. Обычно ты, возможно, попытался бы изменить ситуацию с помощью слов или прямой конфронтации. Но что,
если вместо этого ты начнешь видеть этого коллегу в новом свете. Не как человека, враждебно настроенного по отношению к тебе, а как ценного коллегу, который уважает и поддерживает тебя. Ты сознательно фокусируешь свои мысли на этой новой идее и в деталях визуализируешь, как эти отношения станут более гармоничными и совместными. Что происходит потом? Поначалу это может показаться незаметным, но постепенно ты заметишь небольшие изменения. Твой коллега может реагировать на тебя более доброжелательно или, возможно, вести разговор так, чтобы казаться более открытым и уважительным. Как будто энергия между вами выравнивается, причем о самом конфликте не было сказано ни слова. Ты привел изменения в движении своими мыслями, и невербальное влияние, которое ты сознательно оказывал, начинает приносить свои плоды. Однако важно отметить, что эта практика требует времени и терпения. Речь идет не о мгновенном волшебном преображении, а о постоянном, сознательном приведении твоего внутреннего мира в соответствие с той внешней реальностью, которую ты хочешь создать. Это похоже на возделывание сада. Ты сажаешь семена своих мыслей и убеждений и регулярно поливаешь их позитивным намерением и сфокусированным вниманием. Со временем эти семена вырастают в желаемые изменения. Помимо работы с мыслями, крайне важно также осознавать свои эмоции, так как они играют большую роль в процессе невербального влияния. Эмоции – это как усилитель для наших мыслей. Например, если ты испытываешь гнев или разочарование по отношению к человеку, то эти негативные эмоции непроизвольно усиливают те мысли, которые ты на самом деле хочешь изменить. Вот почему так важно взять себя в руки и сознательно сосредоточиться на своих чувствах и положительных эмоциях, на благодарности, понимании и сострадании. Одна из техник, которая может помочь тебе лучше управлять своими мыслями и эмоциями, это визуализация. Визуализация – это не просто мысленный процесс, в котором ты представляешь, как в идеале должна развиваться та или иная ситуация. Речь идет о том, чтобы почувствовать те эмоции, которые ты бы испытывал в этой идеальной ситуации прямо сейчас. Представь, как ты мирно и уважительно работаешь с коллегой. Почувствуй облегчение и радость, которые возникают при этом. Чем интенсивнее ты переживаешь эти позитивные чувства, тем сильнее влияние, которое ты оказываешь на внешнюю реальность. Этот процесс сознательного внутреннего выравнивания не ограничивается только отношениями на работе или в личной сфере. Его можно применить ко всем сферам жизни, к твоему здоровью, карьерным целям, к личным мечтам. Каждый раз, когда ты сознательно приводишь свои мысли и эмоции в соответствие с тем, что ты действительно хочешь испытать, ты приводишь в движение мощный механизм, способный преобразить мир вокруг тебя. Еще один мощный инструмент, который ты можешь использовать – ежедневные размышления. Каждый день выделяй несколько минут, чтобы подумать о том, как твои мысли и эмоции влияли на твое взаимодействие. Были ли ситуации, в которых ты сознательно вел себя по-другому, потому что переориентировал свои мысли? Заметил ли ты изменения в окружающих тебя людях? Такие ежедневные размышления помогут тебе стать более осознанным и постоянно совершенствовать свои навыки невербального влияния. Наконец, важно привнести в этот процесс определенную легкость. Слишком часто мы пытаемся контролировать или форсировать события. Но настоящее влияние приходит тогда, когда мы отпускаем ситуацию и доверяем, что наши внутренние убеждения и мысли уже обладают достаточной силой, чтобы произвести желаемые изменения. Если тебе удастся найти баланс между осознанной внимательностью и расслабленным доверием, ты обнаружишь, что мир вокруг тебя естественным образом подстраивается под твои мысли и желания. Поэтому я приглашаю тебя попробовать. Осознавай свои мысли, согласовывай их с тем, что ты действительно хочешь видеть в своей жизни, и с терпением и открытостью наблюдай, как шаг за шагом меняется твоя реальность. Твое влияние на других и на свою собственную жизнь больше, чем ты можешь себе представить. Используй его с мудростью и уверенностью. Теперь, когда мы глубоко погрузились в силу невербального влияния и важность наших мыслей и эмоций, пришло время сделать еще один шаг вперед и изучить одну из самых тонких, но мощных техник – искусство внутреннего диалога. Что я имею в виду под этим? Речь идет о том, чтобы сознательно формировать то, как ты разговариваешь с собой, потому что этот внутренний диалог формирует не только твое собственное восприятие, но и твое внешнее воздействие на окружающих.
Внутренний диалог – это постоянный поток мыслей, который проносится в нашей голове, иногда осознанно, часто бессознательно. Ты можешь обнаружить, что критикуешь себя или вынашиваешь сомнения, когда сталкиваешься с трудной ситуацией. Однако эти внутренние разговоры имеют далеко идущее влияние. Они формируют то, как ты видишь мир, и влияют на то, как другие реагируют на тебя. Если ты допускаешь негативные или сомневающиеся мысли в свой внутренний диалог, ты также посылаешь эти энергии окружающим, что, в свою очередь, сказывается на твоем взаимодействии с другими людьми. Но вот где кроется сила. Ты можешь активно перестроить этот внутренний диалог, чтобы сделать его союзником в твоем стремлении к позитивному влиянию. Это начинается с осознания своих мыслей, а не просто пассивного их пропускания через себя. Прислушайся к тому, что ты говоришь себе, и спроси себя, поддерживают ли эти мысли ту реальность, которую я хочу создать, или мешают мне. Как только ты разовьешь эту осознанность, у тебя появится контроль над тем, чтобы сознательно менять направление своего внутреннего диалога. Представь, что ты идешь на важную встречу, где тебе предстоит принять критически важное решение. Если твой внутренний диалог характеризуется неуверенностью или страхом, такими мыслями, как «а вдруг я не справлюсь?» или «а вдруг другие не воспримут меня всерьез?», ты будешь проецировать эту внутреннюю неуверенность наружу, даже не произнося ни слова. Язык твоего тела, твой взгляд и даже твоя энергия будут отражать эти сомнения, и люди вокруг тебя будут бессознательно улавливать это. Они также могут реагировать более нерешительно или критически, просто потому, что ты заложил основу. А теперь представь, что ты идешь в ту же ситуацию с измененным внутренним диалогом «я хорошо подготовлен». У меня есть знания и навыки, чтобы добиться здесь успеха. Ты визуализируешь положительный исход и уже чувствуешь успех. Эти мысли формируют твое поведение. Ты будешь ходить более прямо, выглядеть более уверенным и излучать позитивную, расслабленную энергию. Окружающие почувствуют это и будут реагировать на тебя по-другому, возможно, даже более открыто и благосклонно. Так возникает взаимодействие между твоим внутренним диалогом и внешней реальностью. Мощным подходом к овладению твоим внутренним диалогом является техника аффирмаций. Аффирмации – это позитивные, утверждающие фразы, которые ты повторяешь про себя, чтобы перестроить свое мышление и отношение к происходящему. Но вот в чем ключ. Эти аффирмации нужно не просто поверхностно повторять, ты должен действительно чувствовать и верить в них. Фраза «я уверен в себе и компетентен» приобретает силу только тогда, когда ты произносишь ее с реальной убежденностью и чувствуешь ее внутри себя. Чем чаще ты это делаешь, тем больше формируется твой внутренний диалог, и в конечном итоге твое поведение и реакция окружающих будет зависеть от него. Важно понимать, что внутренний диалог не ограничивается только тобой, а может распространяться и на других людей. Например, если ты думаешь о ком-то «этот человек никогда меня не поймет» или «он точно мне не поможет», то ты уже создаешь барьер в своих отношениях с этим человеком. Твое поведение и энергия будут бессознательно отражать эти мысли, и человек, скорее всего, отреагирует соответствующим образом. Вместо этого измени внутренний диалог на «этот человек будет открытым и поддерживающим», или «у нас будут хорошие рабочие отношения», и ты удивишься тому, как изменится динамика между вами. Это тихое, но мощное искусство, которое может повлиять на твое взаимодействие с другими людьми и на твое собственное восприятие глубокими способами. Люди реагируют не только на то, что ты говоришь, но и на тонкую энергию, которую ты создаешь с помощью своего внутреннего диалога. Чем больше ты будешь сознательно формировать этот диалог и направлять его на позитивные и поддерживающие мысли, тем больше ты сможешь влиять на других не через слова, а через то, что ты создаешь внутри себя. Чтобы интегрировать это в свою повседневную жизнь, ты можешь каждый день выделять несколько минут тишины, чтобы зайти внутрь себя и осознанно прислушаться к своему внутреннему диалогу. Убедись, что твой внутренний диалог соответствует твоим целям и желаниям. Если ты замечаешь, что тебя посещают сомнения или негативные мысли, признай их, но не позволяй им доминировать. Активно преломляй их и направляй свои мысли на позитив, который ты хочешь создать. Чем больше ты будешь углублять эту практику, тем более естественной она будет становиться. Твой внутренний диалог становится мощным инструментом,
который не только помогает тебе направлять собственную жизнь в позитивное русло, но и меняет то, как другие реагируют на тебя. Ведь в конечном итоге любая форма влияния начинается внутри нас самих, и перемены, которые мы хотим видеть в мире, сначала создаются в наших мыслях. Эта практика осознанного внутреннего диалога приводит не только к более крепким, позитивным отношениям, но и к более глубокому пониманию себя и окружающих тебя людей. Ты обнаружишь, что твои взаимодействия становятся более гармоничными, а связи – более аутентичными. Мир, который ты представляешь себе внутренне, постепенно станет реальностью. Мир, где твои мысли являются основой для всего, что ты испытываешь. Теперь, когда мы поняли силу внутреннего диалога, давай перейдем к другому не менее важному аспекту – искусству активного слушания. В то время как невербальное общение и внутренние мысли закладывают фундамент наших взаимодействий, умение слушать – это ключ к построению более глубоких связей и углублению нашего влияния на других. Активное слушание – это не просто пассивное восприятие слов, а осознанный и внимательный процесс, который выходит далеко за рамки сказанного. Когда ты действительно слушаешь, ты воспринимаешь не только слова, но и эмоции, настроение и невысказанные мысли другого человека. Ты создаешь пространство для того, что напрямую не выражается словами, и даешь собеседнику ощущение того, что его действительно слышат и понимают. В современном, зачастую суетливом мире это большая редкость и имеет огромное значение. Представь, что ты участвуешь в разговоре, а собеседник говорит о какой-то проблеме или задаче. Мы часто склонны формулировать в уме ответы или решения еще до того, как собеседник закончит. Но настоящее активное слушание означает подавление этих внутренних импульсов и полное сосредоточение твоего внимания на собеседнике. Ты слушаешь не просто для того, чтобы ответить, а чтобы действительно понять, что происходит в такие моменты. Другой человек чувствует это безраздельное внимание, что создает глубокую связь и доверие. Активное слушание – это искусство, которое фокусируется не только на словах, но и на невербальных сигналах. Обращай внимание на язык тела, тон голоса и мимику собеседника. Что этот человек выражает между строк? Часто люди не могут выразить свои истинные чувства или мысли прямо в словах, но их жесты и тон голоса многое раскрывают. Научившись распознавать эти тонкие знаки, ты сможешь глубже понять, что же на самом деле говорится. При этом ты развиваешь навык, который выходит за рамки простого общения. Ты начинаешь влиять на людей на гораздо более глубоком уровне. Еще один важнейший элемент активного слушания – зеркальное отражение. Зеркальное отражение – это когда ты пересказываешь услышанное собеседнику своими словами, чтобы убедиться, что ты все правильно понял. Это не только помогает избежать недопонимания, но и показывает, что ты действительно слушаешь и находишь время, чтобы осмыслить сказанное. Благодаря этому другой человек чувствует, что его ценят и уважают. Это создает доверие и закладывает основу для более открытых, честных разговоров. Рассмотрим конкретный пример. Ты находишься на совещании, и коллега выражает беспокойство по поводу хода выполнения проекта. Вместо того, чтобы сразу предлагать решение или развеивать его опасения, ты можешь сказать: «Если я правильно тебя понял, ты беспокоишься, что при нынешних темпах мы не закончим проект в срок». Это так. Это простое зеркальное отражение не только даст твоему коллеге ощущение, что ты внимательно его выслушал, но и откроет дверь для более глубокой дискуссии, в которой вы вместе сможете найти решение. Еще одно преимущество активного слушания заключается в том, что оно способно разрядить конфликт. Часто недопонимание или напряженность возникают из-за того, что люди чувствуют, что их не слышат или неправильно понимают. Если ты сможешь проявить эмпатию через активное слушание и дать другому человеку почувствовать, что его действительно понимают, то зачастую сможешь разрешить конфликты до их эскалации. Вместо того, чтобы ввязываться в жаркие дискуссии, ты создаешь атмосферу понимания и открытости, в которой каждый готов идти на компромисс. Но активное слушание идет еще глубже. Оно также меняет твой собственный внутренний настрой. Слушая осознанно и внимательно, ты становишься спокойнее, расслабленнее и сосредоточеннее. Ты выходишь из роли «у меня должен быть ответ» и занимаешь позицию любопытства и обучения. Твои собеседники тоже чувствуют эту перемену.
Они понимают, что ты не просто навязываешь свое мнение, а искренне хочешь понять их точку зрения. Это не только укрепляет ваши отношения, но и дает тебе новый вид влияния, основанный на доверии и уважении. Есть особая сила в том, чтобы просто быть неподвижным и внимательным, без постоянной необходимости немедленно реагировать. В такие моменты неподвижности и умения слушать происходит нечто удивительное. Люди вокруг тебя открываются так, как они, возможно, и не ожидали. Они чувствуют себя в достаточной безопасности, чтобы больше раскрыть себя, свободнее выражать свои мысли и делиться своими истинными заботами или надеждами. В этом и заключается истинная магия активного слушания. Оно создает пространство для подлинности и глубоких связей. Этот навык также может играть важнейшую роль в профессиональном контексте. Подумай об успешном переговорщике или менеджере, который умеет внимательно слушать своих сотрудников или партнеров. Они слушают не только то, что говорят, но и то, что не говорят, невысказанные потребности, страхи и желания. Делая это, они могут принимать более эффективные решения, основанные на реальном понимании. Они могут мотивировать свои команды, потому что понимают более глубокие мотивы, стоящие за действиями сотрудников. Они создают атмосферу доверия, в которой каждый чувствует, что его слышат и ценят. Итак, как ты можешь начать внедрять активное слушание в свою повседневную жизнь? Это простое, но эффективное упражнение. Сделай сознательное усилие, чтобы слушать во время своего следующего разговора, будь то с другом, коллегой или членом семьи. Постарайся не реагировать сразу же и не вставлять свои собственные мысли. Вместо этого полностью сконцентрируйся на словах, языке тела и эмоциях собеседника. Обдумай услышанное и убедись, что ты все правильно понял. Понаблюдай за тем, как развивается разговор, когда ты используешь эту технику. Чем больше ты будешь развивать этот навык активного слушания, тем больше ты будешь осознавать, что не только лучше понимаешь других, но и твои собственные мысли и реакции становятся более ясными. Это создает цикл лучшего слушания, более глубокого понимания и более крепких отношений, как в личном, так и в профессиональном контексте. Активное слушание – это не просто техника, а отношение, которое делает тебя лучшим, более сопереживающим и в конечном итоге более влиятельным человеком. В заключение хочу сказать, что искусство слушать – это один из самых мощных навыков, которые мы можем развить, чтобы улучшить свои отношения и влияние. Оно позволяет нам строить более глубокие связи с другими людьми и присутствовать в каждом взаимодействии таким образом, чтобы способствовать доверию, уважению и пониманию. Активное слушание в сочетании с сознательным управлением нашим внутренним диалогом и силой мысли формирует фундамент для настоящего, прочного влияния, без слов.